survival. Сейчас это моя первая серия. Сейчас я беру первый уровень. Я сейчас просто все выйду. Заправки можно так. Веревки заканчиваются. Пока я не начинаю собирать мотоцикл, как будет видно, это бак, то все мы можем полностью его строить. Нет, слегка нет. Так, иди. Сегодня пойдем лутать мне для моих животных еду. Вот так сказать. Да. И думаю, надо продавать. Он его не будет. Нормально так не будет. Я бы купил, но я не доношу. Можно сказать, денег не могу. Так. У меня только, ребят, проблемы. Так, нужно 2 кило взять, понятно. Но еще, знаете, что не могу найти? Книгу выжившего. Моим. Так, я хочу сегодня мы сделаем камнерезку. Именно все. Чтобы потом я себе, потом я буду вот эти делать. Не вот эти не буду, но вот это будет. Сушилка для кожи тоже пригодится, чтобы потом броньку делать. И вот эту броньку. Потом надо швейный стол, вот это, и потом вот это. Мне больше всего нравится станок для переработки. Получилось правильно. А, у меня же воды дофига-то. У меня дофига-то. Сейчас здесь меня придет, и мы потом заберем. Так, это мои... Нет, мебель. Ладно, все, сейчас я посмотрю, сколько там осталось. Сколько они поели. Ну все, уже все, съели одного мяса. Так, сейчас пойдем. Мне сейчас пригодится. Для начала топорный. Так, палочку, давайте возьмем. Палочку. Посажу. Все, потом я оставлю. Потом на переработку давайте. Так, все. 20 морковки. Это плюс 20 морковки. Ну, дофига морковки растет в моем огороде. Так, сюда и сюда стакаем. Так. Так.
Сейчас проверим, сколько там мне нужно перебрать. У меня же все, что ли? Да, все, мы собрали 10. Так. Таких 5. 5. Yes. Так, это все. Я потом поставлю еще железо плавить. Это мы заменяем. Все. Так, блин. Почему? Почему? Ура, мы камнерезку сделали. Так. Давайте ее откинем в моей мастерской. Сидит. Тут камешки поставим. Перенесем ее. Тут запутался. Так. Вот, да, тут у нас стенку. Да, сейчас стенку ставить. И тут другая. Ну, так у меня тут стенка есть. То есть на стенке. Тут все быстрее подставить. Все. Сила вообще 19 даже. Так, давайте их на это. Сейчас мы пойдем. Есть. Так, потом еще здесь. Так, вспомнить. Тоже камень, только одно перерабатывать на 2 камня. Ура! Я этого давно ждал. Надо еще немножко камня оставлять. Там стену улучшить надо. Дерево, конечно, дофига же у меня. Но я не буду его тратить. Так, давайте сейчас мы же хотели пойти за едой моих животных. Или погодите. Глубже. Не-не-не. Не будете меня заставлять лук делать. Давайте. Не. Вот это пока что факел сидит. Так, давайте 5. А у меня же тут есть. Ведь был.
Блядь, почему у меня так много всего? Потому что я использовал свою вот эти. Когда нужно вышить. Сишки, вы думаете, почему я не трачу сишки? Можно же зарейдить кого-нибудь. Я не хочу рейдить. Я лучше подкоплю их, там много. Да и крышку надо еще и собирать там. Напишите в комментах, где мне посмотреть дневник выжившего. 6 наборов. 6 часов. У меня какое-то будет 4 часа. Вот эти я и потратил. Так, а что у нас? Сейчас какая-нибудь фигня. Так, сейчас все, закончился. Консерву. Так и знал, что консерву. Потом сотку, потом вот это. Что-то услышал, что хруст был. Так. Почему мы хотим там магазин? Собачку купить. Или вот это. Так, если бензик выбить, уже может такая выпасть это. Не задумаемся, пойдемте. Может, хотели с основной ручкой. Здесь 6 градусов. Минус. О, 6 часов утра. Мы вышли в лес. Лутик. Ящик. Нет, не ящик. А вот там ящик. Нифига. Не вижу. Мне не сильно нужно. Так, консервы есть. С собой заберу. Первого удара подписан.
такой олень уже. Тут еще один олень ходит. Где-то мой любимый олень? Олень. Запацика. Так. Там еще не тут. Олень, ты где? Да. Да и вот и олень пришел к нам. Жи. Ничего не помешал. Как это убил. Еще один олень. Да и сундук тут еще деревянный. Все вот повезло мне. Пойдем, попьем. Да, зомби. Будет видно 20 минут. Вот с чем-то уже так сейчас. Нужно вот это валить. Меня избивают. Свалил еле как, блин. 4 мяса поднял. С лука еще плюс. Сейчас своих подниму. На высший уровень. Это все. Это еще мы собаку еще одну, которая будет крутой эксперт. Мне хочется крышки. Хочу 150 крышек без 359. Пожалуйста, поставьте лайк. Что я несколько что вчера я выбил. Это я вчера выбил 2 сишки. И ямку. Это где-то не помню. Забыл. Поставьте мне, пожалуйста, лайк. Подпишитесь на канал. Так. Собаки, вы сегодня с едой. Так. Раз. Сейчас, погодите. Так. Ладно. Так. Так, все. Так. Быстро так все будет. Потратил, конечно. Шина зря что не выпала. А мне шина нужна. Потому. Шина, которая говорит, что мне не надо эту шину. Дом, конечно, огроменный. Кстати. Смотрите, могу уже сделать стол оружейника. Нет, будем. Сюда получается. Так, кстати, отнесем. Вот так я и коплю бутылку, как на шумике.
Так. Ладно, давайте видео будем уже на этом заканчивать. В следующей серии пойдем к вышке, чтобы открыть полицейский участок. Ну все. Всем... Да, сейчас надо посмотреть. Все, всем пока.